Маги-меч Фен! Ну, держись, слизь, и сушись! Кажется, подсох. Прости, братик. Разве мы не договаривались так не делать? О, вы победили монстра. Уважаю. Вы знали, что это не просто засор? Получайте награду за подвиг. Мешок самоцветов и маги-меч Вантус! Сгодился бы. Несколько минут назад. Да, возможно. Да! Неплохой первый подвиг. День не мог закончиться лучше. Мы, жители Витаминограда, теперь считаем иначе. Мы хотим нанять вас. Прочистить раковины. Дурни!